Всем привет! Как я вам и обещала, у нас с вами посиделки у камина. И это наши первые с вами посиделки. Я буду с вами сидеть, разговаривать, пить чаек. Я подумаю, возможно, я опубликую это видео не утром, как я обычно это делаю, а наоборот ближе к вечеру, потому что это такое больше вечернее, мне кажется, видео. Я надеюсь, вы придете с работы, вы захотите расслабиться, включите это видео и просто посидите со мной, нальете себе чашечку чая. А у меня чай здесь, просто он немножечко не попадает в кадр. Как обычно, я пью свой молочный улун. У меня вообще сейчас в комнате полумрак. Но вот то, что я вижу в кадре, мой iPhone просто упрямо делает кадр светлым, и вот хоть убейся. Я уже и включила вообще слабо-слабо освещение, и уже даже софтбокс свой отвернула в другую сторону, но тем не менее, я смотрю, все равно все светло. Хотя на самом деле вот здесь вообще полумрак сейчас. Ладно, буду потом разбираться, что делать в таком случае, что делать с таким освещением. А сейчас мы пьем чаек. Я надела свой халатик, помните, который мне приходил. Вам, кстати, он очень понравился. Это халатик с василька. И мы с вами обязательно распакуем василек. Потому что пока я была у мамы, я снова делала заказ. И когда я уже сюда приехала, меня заказ ждал. Там я, кстати, кое-что взяла на подарок знакомой. Молочный улун у меня как... Так, главное, знаете что, я сейчас крышечку сниму. А то я уже, вот здесь была такая чашечка для заваривания чая, для заварки. Я ее, естественно, уже разбила, это понятное дело. У меня эти чайники покупаются с завидной регулярностью, потому что это тонкое стекло, и оно абсолютно непрочное. Я пыталась мыть сама этот чайник, думала, что, может быть, я в посудомоечную машину ставлю, и поэтому они так быстро разбиваются. Но когда я просто уронила чайник из рук и разбила его буквально через неделю после покупки, я поняла, что лучше пусть в посудомоечной машине моется. Там, по крайней мере, он живет хотя бы полгода. А если повезет, даже год. У меня был любимый чайничек, вы раньше видели у меня чаепитие с ним. И этот чайник был из тоненького фарфора, и он продавался в кофейной Кантате. И у меня один был чайник, он много лет прослужил, и потом второй был чайник, и тоже лет, наверное, 7 он точно прослужил. А может даже и чуть-чуть побольше, и несмотря на то, что я его мыла в посудомоечной машине. Но, к сожалению, кофейная Кантата больше не торгует такими чайниками, с этой маркой не работает. И я попыталась найти его в интернете, и знаете, что я обнаружила? Он стоит сейчас 11 тысяч. Я бы, конечно, купила, если бы я была уверена, что я его через неделю не разобью. Но так как у меня уже такое бывало, кстати, честно сказать, не раз бывало, то я, наверное, обойдусь без чайничка за 11 тысяч рублей, потому что чай я завариваю каждый день и даже не один раз в день. Молочный улун я опять же в этой кофейной Кантате покупаю. Спасибо за рекомендации. Я пробовала чаи, которые вы рекомендовали. Какой-то у меня даже достаточно долго был. Но я ничего не могу с собой сделать. Я или привыкла уже к этому вкусу из кофейной Кантаты. Я беру там, по-моему, 2 вида чая. Я беру, который огненный цветок называется. То ли я привыкла ко вкусу. Ну вот я другие как-то чаи пью и... Не то, мне все не нравится. Еще я купила сегодня мармеладки. Кстати, вот этот вот вариант сладостей, он наиболее безопасен. Знаете почему? Потому что здесь нет жиров. То есть здесь есть углеводы, но здесь нет жиров. Как говорят диетологи, что мармеладки в принципе есть можно. Ну, конечно, в ограниченном количестве. После праздников, конечно, лучше на диете посидеть, но... Я без сладкого не могу. Я вам уже говорила, что я... мармеладки вкусные. Это черная смородина. Хотела сказать черничный, нет, черная смородина. Я сладости вообще очень люблю. Я вам уже говорила, что на диетах я не сижу, но если мне надо похудеть,
что это сбросить лишний вес, я уменьшаю порции. И сладости я стараюсь не есть, конечно, села и умяла всю шоколадку сразу. Естественно, нет. Я сяду, я съем несколько кусочков, и на этом все. Просто я не вижу смысла убиваться на диетах. Я не знаю, как у вас. У меня жутко портится настроение на диете. Мне просто вот у меня аж трясучка начинается, мне настолько хочется чего-нибудь сладенького съесть. У меня прям такая вот сахарная зависимость очень сильная. И вы знаете, я не хочу себя мучить. Не хочу. Я даже, когда уменьшаю количество порций, я все равно чуть-чуть сладенького ем. И мой многолетний опыт показывает, что похудение идет. Все нормально. А вот эти вот сказки, болтовня диетологов о том, что ой, если вы там съедите сладенького, то ваш процесс похудения тут же остановится. Честно сказать, бред. Вот не верю я в это. Чуть-чуть сладкого не помешает вам похудеть. Ну, не знаю, мне не мешает. Поэтому, когда я рассказала о своей такой диете, меня немножечко обвинили в том, что я скрываю что-то. И так, привираю. Но нет, я не вру. Абсолютно. Я, конечно, как и все, пробовала всякие там диеты. И иногда, кстати, я сижу без сладкого. Бывает такое, когда вот мне прям побыстрее нужно сбросить вес, тогда да. Но я отказываюсь обычно, знаете, пару недель без сладкого. Один раз в месяц продержалась. А потом, мне знаете, как хотелось сладкого? Я думала, я все, что есть в магазине, скуплю и съем. Нет, мне такой вариант не нравится. Мне нравится, когда я не хожу голодная, и когда я не смотрю голодными глазами на полки со всякими вкусняшками. У меня фигура не топ-модель, естественно. И есть у меня лишние килограммы. Но, вы знаете, я к ним совершенно спокойно отношусь. Вот тот вес, в котором вы меня видите постоянно, это тот вес, который я поддерживаю, вообще не напрягаясь, никак. То есть я просто стараюсь не переедать, и этого, в принципе, достаточно. Ну, конечно, если бы мне предстояло появиться на пляже, то мне пришлось бы поработать над собой, это понятное дело. Но для жизни я на подиум не собираюсь, мне кажется, вполне все хорошо. Я не так давно приехала от мамы, я вам уже успела снять одну собиралочку, которую вы обязательно увидите. И я наснимала там влог. Просто там надо выбирать, смотреть. Знаете, как я обычно влог снимаю? Мы куда-то идем или что-то делаем. Я раз такая включаю камеру, что-то снимаю, и у меня получается тут, вот такие вот кусочки, которые я вам потом состыковываю. И поэтому вот мне надо сесть, состыковать эти кусочки, поэтому чуть-чуть позже этот влог обязательно выйдет. Я уже вам в собиралочке говорила, что я 3 недели провела у мамы. Специально на такой срок поехала, потому что мы очень хотели провести побольше времени вместе. Мой муж, естественно, не был все время со мной. Он поехал, он работает, у него работа. Да, я представляю, что мне сейчас напишут. Не то, что ты балду пинаешь. Ладно, пишите. Что сделать? Пишите. У меня своя работа. Слушайте, очень вкусный мармелад. Очень прям натуральный. Знаете, такое ощущение, что из варенья сделан. Вкусненько-вкусненько. И ягода реально ощущается. Ну, во Вкусвилле вообще очень много всяких таких вещей. Правда, не дешевых, но побаловать себя, я думаю, можно. Я, кстати, во Вкусвилле покупаю еще манговый улун. Я покупала манговый улун в кофейной Кантате, но почему-то во Вкусвилле мне понравился больше. Я не знаю, может, мне так показалось, может, это один и тот же, конечно, манговый улун, я ж не знаю, как они там закупают. Но мне показалось, видите, но мне показалось, что вот во Вкусвилле он немножечко более яркий такой вот вкус. И вот я сегодня была, как раз забегала и купила себе эти мармеладки и улун манговый, и еще я люблю оттуда молочные продукты всякие, там все очень вкусное. Я последнее время, знаете, на что подсела? На мацони. Раньше вообще никогда не брала, а последнее время
как-то прочитала о нем, что это очень полезно, очень вкусно. Думаю, дай-ка я попробую, что это такое. Ну, кто не знает, это молочный продукт такой, знаете, типа йогурта или сметаны, кисленький. И я в последнее время вообще, я перед отъездом к маме вообще его банками съедала. И во Вкусвилле, как ни странно, у них обычно все вкусненькое. Ну, большинство продуктов у них очень вкусные. Но когда я взяла этот мацони, ой, он такой кислый, ой, я его не смогла там есть. Не то. А я люблю, по-моему, коровка из Кореновки, если не ошибаюсь, вот этот вот мацони. Знаете, мне так нравится вот так сидеть вот около камина, вот этот вот звук, я надеюсь, он попадает в кадр, слышен. Я не знала, как его погромче, потише, вот потом буду уже монтировать, смотреть, буду тогда уже знать. У меня здесь полумрак, как я уже сказала, можете мне поверить на слово, здесь полумрак. И вот я с вами сижу, разговариваю, за окошком темно. Сейчас уже около 10 часов вечера. И прям так хорошо. Я еще, знаете, что купила? Вот такую шкурку. Эти шкурки привезли в Леруа. Стоит на меньше 1000 рублей. А что в ней хорошего? Она на такой основе, знаете, как многослойной, как сетка. И эту шкурку можно стирать спокойно. А купила я ее, ну мало того, что вот так вот перед камином очень здорово на ней сидеть. Я еще крашусь, когда сижу, у меня же палас вообще светлый. И как бы я ни старалась аккуратненько все делать, я обязательно у меня падают какие-то вот огрызки от карандашей, вот эти вот, знаете, когда точу и маленькие кусочки, обязательно их растопчу. Потом я это все отмываю с паласа. И я так замучилась. Короче говоря, я взяла вот эту шкуру, думаю, пусть падает на нее, я ее под стол туда как раз кладу, и под стул, и под стол вот так вот. И сижу, крашусь и думаю, все, хоть мне не придется постоянно палас отмывать. Посмотрим, как она, конечно, переживет стирки. Я еще ее не стирала. Она очень, кстати, приятная. Действительно, на мех кролика похожа, но это, конечно, искусственный мех. Ни один кролик, что называется, не пострадал. Давайте я пока пью чай. Давайте мы с вами и будем распаковывать василечек, потому что я очень люблю оттуда вот халатики. Я вообще очень люблю халатики. Но, кстати, я заказала с другого сайта себе попробовать для дома платьице. Тоже ивановский трикотаж, я вам потом обязательно покажу, когда придет. А сейчас мы с вами будем чай пить, общаться, и я распакую. Я еще один халат себе заказала. Ну, знаете, я не могу без халатиков. Я в прошлый раз маме привезла, кстати, ей 4 штуки с размерами. С размерами, да, надо очень внимательно на сайте смотреть. Когда что-то заказываете, обязательно открывайте размерную сетку, потому что по размерной сетке очень многое совпадает. Сейчас пишут, что почему вот размеры какие-то не такие. Поймите, что сейчас стандарта определенного какого-то нет. Это раньше в Советском Союзе был стандарт, 46 размер это такой, 48 это такой. Сейчас фактически в разных марках свои размеры. Какого-то вот прямо обязательного, что вот 46 должен быть с такими параметрами, такого сейчас нету. Так, как всегда, распаковываем. Мне очень нравится, как все запаковывают, потому что все приходит в идеальном состоянии. Я уже вижу свой... Ой, боже мой, какой милашный. Мой очередной халатик. Это какая-то новинка. Новинка на сайте Василек. Я не могла себе отказать в возможности попробовать. Я очень надеюсь, что это... Ой, классно. Вот, я думаю, что просвечивало, посмотрите. Посмотрите. Боже мой, он милашный. Ну, скажите, что нет, а? Ну, это же милашный халатик. И посмотрите, он еще с этим,
с капюшончиком. Он коротенький халат. Я по дому постоянно щеголяю в таких халатиках. Вы знаете, когда особенно вот у нас жарко, то короткие халаты это вообще самое то. Ну, посмотрите. Ой, ну это же мило, эти зайки вообще. Он смотрится как будто бы вот такой же вот пушистый, но на самом деле, мне кажется, за счет вот этих зайчиков, за счет вот этих вот помпончиков. Но на самом деле он такой, он махровый на самом деле и достаточно тоненький. Но, тем не менее, рукавчик вот такой вот до локтя, 3/4, наверное, правильно вот так сказать. На молнии, все как я люблю. Это мой любимый вариант халатиков, потому что молнию застегнул и все, и проблем нету. Короче говоря, сейчас вы обязательно увидите кадры, как это смотрится на мне. Дальше у меня здесь, так, надо чайку попить. У меня дома достаточно жарко. Вот в этом халате, конечно, я не хожу. Это халат, вот отключит отопление скоро уже. Скоро уже весна, и будет отключать отопление, и будет прохладно, и вот этот халат вообще ему цены не будет. Ну и, естественно, когда я села вам снимать возле камина, для меня вариантов, в каком халате снимать, даже такого вопроса не стояло, потому что я поняла, что вот этот халатик, он просто идеальный здесь возле камина будет. Это я, по-моему, в позапрошлый раз заказывала с Василька. Заказала еще одно полотенчико. Это полотенчико для лица. И полотенец для лица мне никогда не бывает много, потому что я меняю либо через день, ну максимум через 2 дня полотенца. Беру всегда стандартного размера, это 40 на 70. А большие, по-моему, 140 на 70, кажется, так размер. Но это мои, это, скажем так, мои любимые размеры, с которыми мне очень удобно. Это я взяла простынку на кровать, потому что у меня еще остались старые комплекты какие-то белья. И там, ну я думаю, что, наверное, не у меня одной такое. Там пододеяльники, наволочки, все это в отличном состоянии. А вот простыни протерты попой. Ну, я думаю, вы понимаете, что простынь, она быстрее выходит из строя, чем остальные вещи в комплекте. Вот поэтому я заказала вот такой такую нежненькую простынку. А еще у меня здесь розовый диванчик стоит. И эта простынка очень здорово будет на нем смотреться, когда приедет моя мама, или сестра, или все вместе, и сестра с племянницей, и, в общем, будет что постилать. Я чуть-чуть по-другому села, я поняла, что я отсидела ногу, пока чай пила. Это еще одно полотенчико для лица. У меня полотенец для лица просто во всевозможных вариантах, множество. А вот этот вот комплект я заказала знакомой в подарок. И выбирала, она мне сказала, выбери на свой вкус, чтобы это было мужское постельное белье, для мужчины подходило, и чтобы оно не было темным каким-то. И я, в общем, выбирала, старалась, чтобы это не было что-то такое веселенькое, и чтобы это не было темным. Наличие цветочков было не принципиальным. И поэтому я вот остановила свой выбор именно вот на таком комплекте. Мы с вами аккуратненько его откроем. Качество я вам уже много раз показывала, поэтому мы сильно, так как это подарочное, в этот раз мы раскладывать прямо на постели не будем, но я вам обязательно аккуратненько все вытащу, покажу, как это выглядит. В принципе, качество, вы знаете, то, что я вам постоянно показываю. Я извиняюсь, у меня за кадром немножечко будет нам портить вид провода. Но я пока просто с телевизором никак не могу разобраться, его надо подвесить на стену и вообще пригласить телевизионщиков, чтобы они мне подключили кабельное телевидение. У меня руки до этого просто не доходят. В данном заказе это все мои покупочки. Мы с вами продолжаем чаепитие. Я чай пью литрами.
Я встаю утром, у меня обязательно вот этот вот чайник, он, по-моему, 900 миллилитров. И я его выпиваю сразу. Да вот видите, я принесла, я вам, по-моему, показывала в начале, сколько было и сколько уже осталось, пока я с вами разговаривала. Я водохлебка та еще. Я вот так вот камин иногда включаю, знаете, вот здесь вот вечером могу лечь, выключить свет, включить себе камин и вот так вот немножечко полежать, расслабиться, о чем-нибудь о своем подумать или просто иногда могу посидеть и в окошко поглядеть. У меня здесь очень красивые виды, я вам показывала. Кстати, переходите ко мне в Телеграм, я там периодически что-то выкладываю, и даже виды из окна я тоже там выкладывала. Поэтому обязательно подписывайтесь, там мы с вами общаемся, там я стараюсь отвечать вообще на все комментарии, потому что там еще не настолько большая аудитория, я стараюсь все-таки успевать и ответить абсолютно всем. Еще хотела вам рассказать, знаете, чем я сейчас занимаюсь. Я же уезжала на 3 недели, а у меня на лоджии зимний сад. И за зимним садом, естественно, ухаживал мой муж. На сына оставлять зимний сад — это вообще не вариант. Мои цветочки загнутся уже через несколько дней, я думаю. Вряд ли он будет так поливать тщательно. Но и на мужа, когда я оставляю, увы, не все выживает. Увы. У меня был такой пышный, помните, я вам показывала свою бугенвилью, опять-таки я в Телеграм публиковала. Она такая пышная была. Я вам здесь сейчас ставлю кадры, какая она была и какая она стала, когда я приехала. Это катастрофа. Мне пришлось ее просто-напросто всю обрезать, и она теперь у меня заново отрастает, потому что она очень быстро пьет воду. И ее надо, знаете, за ней надо еще присматривать постоянно. Фактически каждый день ее нужно поливать. А когда была жара, когда здесь плюсовая температура на улице, то вообще жарко. Я так думаю, что это из-за того, что здесь 17 этаж, а все-таки верхние этажи тепло все поднимается. Потому что у нас в Телеграме есть группа жителей нашего дома, и нижние этажи жалуются на то, что холодно. У нас, наоборот, очень жарко. И вот когда жара вот такая, то я бугенвилью вообще 2 раза в день поливала. Потому что она сделалась здоровая, пушистая, она очень много воды пьет. И ее постоянно приходилось поливать. А так как меня не было, муж, конечно, старался, но, увы, некоторые мои у меня были, мне знакомые давали отростки растений, я их только посадила в горшочки, и все, хана им пришла. Сейчас буду заново разводить. Мне уже 1 росток дали. Я все пытаюсь, знаете, какую бегонию развести. Бегонию, по-моему, вот, если я не ошибаюсь, Butterfly она называется. То есть она такие, как крылышки ангела, и на ней такие круглые белые пятнышки. И вот я пытаюсь ее все завести, у меня у знакомой она есть, и вот она мне 1 раз дала отросток, я приехала, он все, погиб. И она мне 2-й раз дала отросток, и я надеюсь, что пока я здесь, я успею посадить ее, она немножечко разрастется, и наконец-то у меня эта бегония будет. Когда я этим летом, весной, не знаю пока еще точно, поеду к маме, мне сестра обещала, что она меня отвезет, вот посмотрим, как погода будет, весна-лето. Она меня отвезет в какую-то усадьбу, Лесли, как-то она меня называла, надо глянуть. И там очень интересная усадьба с привидениями и с такой вот какой-то там мистической историей. Надо обязательно в интернет залезть и прочитать. И, конечно же, я сниму вам влог, еще бы я не сняла влог из такой усадьбы. Я бы вообще там походила бы в темноте. Люблю я попугаться, хотя сестра ездила, когда было светло, она говорит, там и так достаточно жутко. А еще в Смоленске, знаете, какое место есть? Место, где сидела Сонька Золотая Ручка. Можете себе представить? И меня сестра обещала отвезти. Я хотела в этот раз, но в этот раз мы так и не выбрали момент, потому что погода дурацкая была. То дождь, то вообще мороз какой-то был сильный. И мы поэтому туда не доехали. Но я обязательно туда доеду, и я сниму вам это историческое место. Буду заканчивать свою болтовню, чтобы никого не утомить.
А у меня на этом все. Жду ваших комментариев. Всем пока!